Вітаю вас. Це програма Наголос. Рішення парламенту щодо скасування депутатської та судової недоторканості наразі стало топ-темою для політологів. Чимало експертів вважають, даний законопроект призведе до покращення та Прозорості роботи народних обранців. Інші навпаки запевняють такі кардинальні зміни, тільки посилять контроль президента над роботою депутатів. По своєму прави і перші, і другі. про це і не тільки піде розмова з гостем сьогоднішньої програми в студії експерт Київського центру політичних досліджень і конфліктології Денис Кирюхін. Вітаю вас! Здравствуйте! Давайте Почнемо з чого Верховна Рада знову сперечається. І знову з тієї ж самої заїждженої до незмоги теми депутатська недоторканість, точніше її зняття знову стає топ-темою обговорення в суспільстві. Як вважає дехто з депутатів? Як насправді виглядає е, справа? Чи дійсно суспільство цікавиться цією темою? Ну, не первый год уже социология демонстрирует, что в обществе есть запрос на какое-то, как минимум, ограничение и как максимум снятие депутатской неприкосновенности, поскольку мы часто наблюдаем случаи, когда депутаты злоупотребляют имеющимся у них иммунитетом, для, используя его как защиту собственных интересов, а не как иммунитет парламента, а как иммунитет свой личный и для осуществления каких-то зачастую даже противоправных действий или для избежания ответственности. Это мы наблюдали неоднократно на протяжении 20 лет, и в обществе действительно сформировался запрос на то, чтобы как-то урегулировать этот вопрос и избавиться от этих, от этих злоупотреблений. Другой вопрос, как это делать. И... Сегодня мы уже наблюдаем, как бы, вторую попытку в истории Украины так серьезно заняться вопросом депутатской неприкосновенности. Первая это была в период 2007-2009 годов, и фактически она закончилась ничем. И вот сейчас президент инициирует вторую попытку. А фактически, повторяя многие, мне кажется, ошибки даже первого раза, когда на кону ставится вопрос о полном снятии депутатской неприкосновенности, депутати Верховной Рады мають названную. Торканність, яка фактично є э, наступним. Вони не є підсудними, вони мають право скоювати злочини, робити все, що їм завгодно, і ніхто не має права притягнути їх до відповідальності. Така суспільна думка. Але насправді, що э, взагалі сьогодні є так звана депутатська недоторканність на самом деле, э, це проц... э, не столько, що депутат лишається можливості того, щоб його привл... привлечити до відповідальності. Це не безнаказанність, це определенная процес. Процедура привлечения к ответственности народного депутата. То есть, в отличие от простого гражданина, Какие нормы? Для в отличие от простого гражданина, так. который, если его задерж... там подозревает в каком совершении преступления, его там могут или арестовать, или задержать, и так далее, то для того, чтобы такие действия совершить по отношению к народному депутату, необходимо разрешение Верховной Рады. Решение парламента относительно депутата и в этом отношении это в принципе не полная безнаказанность, но это просто Зап Запад подает э, генеральную прокуратуру, да, так? Да, так. И э, в этом отношении э, тут очень важный момент вот э, при каких условиях депутат э, может э, быть привлечен к ответственности по решению парламента нету единой формулы для всех стран э, демократических например в каждой демократической стране есть своя традиция э, исторически э, э, есть две традиции вообще понимания депутатской неприкосновенности угу. одна сформировалась в Британии так и называется британская одна во Франции французская Чем а, в Вообще необходимо понимать, что парламент имеет две привилегии традиционно в демократическом государстве: это иммунитет и индемнитет. Индемнитет парламента это то, что депутаты имеют право свободно в ходе заседаний высказывать свои позиции, то есть свобода слова, и да. они свободны обсуждать любые вопросы, любые темы, которые считают нужным. Никто им не вправе указывать, как они должны говорить, на какие темы. Это понятие парламентского индемнитета. Но это у нас есть. Да, это есть Я во всех, все это. это вообще отличительная особенность демократического парламента. Так. А вторая часть это парламентский иммунитет. Это определенные ограничения, которые накладываются... Вернее, привилегии, которые есть у парламента и ограничения, которые накладываются на исполнительную власть, относительно привлечения депутатов к ответственности. А в британской традиции иммунитет минимален, или его практически нет в этих странах. А вот во фран... странах с французской традицией иммунитет достаточно широкий. И связано это с тем, что исторически в Британии граждане были более защищены от произвола власти, когда формировался парламент. А во Франции, наоборот, необходимо было защитить депутатов от королевской власти от их произвола. Сегодня в разных странах разные, смешиваются, как правило, и британская, и французская традиция, и поэтому выделяют широкий иммунитет и узкий иммунитет. Узкий иммунитет – это когда депутаты имеют право привлекать к ответственности, по, получив предварительное разрешение парламента, только по ряду уголовных преступлений. И это не распространяется на случай, когда, например, депутат задержан на месте преступления. Uh -huh. он может быть сразу арестован так. необходимо в случае узкого иммунитета не необходимо. нет необходимости решения парламента чтобы его, чтобы его задержать в рамках широкого иммунитета как у нас в украине у нас в украине установлен индомнитет парламента и широкий иммунитет то есть во всех случаях когда необходимо привлекать депутата к ответственности административных ли уголовных ли необходимо определенное решение парламента это очень широко. mm интерпретируемый иммунитет и действительно учитывая злоупотребление, которое есть, а фактически то, что это эм, привилегия, которая принадлежит парламенту, злоупотребляют ей депутаты, используя ее как личную привилегию, э, привилегию для безнаказанности, и действительно э, есть вопрос о том, что в демократических странах необходимо зачастую ограничивать иммунитет, и есть даже рекомендации Европейских комиссий направленных на то, что э, необходимо ограничивать определенный иммунитет, чтобы... Депутати чувствують більшу Зараз, Ще хвилинку. Наприклад, сьогодні в Україні так, депутат Верховної Ради скою злочином. Є людина, яка представляє правоохоронні органи, вона його затримає. Так, А, Що не буде... права так. На його а якщо він так зробить? Якщо він відправить того ж депутата чи його найближче mm. оточення до слідчого ізолятора, яка міра відповідальності буде до тієї людини, яка застосувала до депутата таку міру. Ну, в даному випадку цей чоловік порушив нарушив закон і нарушив конституцію. Тобто, згідно з законом, Він не нічого не має права. Так, він не має права. Це да, не необхідне представлення в парламент. І парламент должен зняти депутатську неприкосновість в отношении. Навіть этого... якщо депутат от тільки що. Да. На, его, на месте преступления. Так, на его очах сбил людину на дорозе. Да. В истории нашего парламента бывали такие случаи, в самых одиозных случаях, например, дело Лазинского или это, дело Лазаренко. Это... Лазаренко. Бывали случаи, когда депутатов лишали депутатской неприкосновенности, но это, как правило, в очень резонансных, одиозных случаях. А в основном депутаты, если они совершали какие-то правонарушения, как правило, уходили, мы знаем, от ответственности. В этом отношении очень действительно важно для того, чтобы сделать шаг в направлении демократизации. Общество и нашей политической системы необходимо действительно, я считаю, ограничение депутатской неприкосновенности. А именно, о чем идет речь? Например, депутатская неприкосновенность не должна, по моему мнению, распространяться на случай совершения депутатом административных правонарушений. Ну, например, нарушение правил дорожного движения. Или там депутат поехал на рыбалку и занялся браконьерством. Его могут задержать, заплатить штраф. Почему на него на эти случаи должны распространяться иммунитет? он То -то заходит все на работе. Не на работе и совершал административную. Адмистративное... то есть все правонарушения не связаны с арестом. Во-вторых, депутаты навряд ли ездят рыбаки не... там, где не можно не можно это делать простым людям. А, ну так. это отдельная практика правоприменения. А например, следующий вопрос. Это задержание на месте преступления. В большинстве стран, там где есть иммунитет, тем не менее существует норма согласно которой mm -hmm. депутат задержанный на месте преступления должен быть арестован, yeah. правоохранительные органы имеют право его арестовать, задержать, арестовать там уже по решению суда. Это очень важная тоже норма, и я думаю, что в этих случаях, если депутат кого-то убил и на этом месте задержан там, на месте преступления он должен быть иметь должен задерживаться им в этом отношении иммунитет тоже не должен на него распространяться. А во всех же остальных случаях, когда против него выдвигаются обвинения, связанные, возможно, с, даже с арестом, если это будет доказано по саду, я думаю, что тут может действовать иммунитет, поскольку необходимо же помнить, иммунитет ведь предоставлен не просто так и не случайно. Всегда есть конкуренция между ветвями власти, в частности, законодательной и исполнительной. И необходим для поддержания баланса между законодательной и исполнительной властью, чтобы не было соблазна чтобы исполнительная власть, там, президент, правительство оказывали давление на мнение депутатов, принуждали их к принятию тех или иных решений. Іменно для цього історично сформували. А знову ж таки, існує е, світова практика, що депутати це кращі представники нашого суспільства, оскільки ми їх обираємо, ми їм довіряємо. Е, чому така недовіра до депутатів, чому е, таке побоювання, того що е, якісь сірі схеми будуть виявлені, якісь, е, е, якийсь компромат буде на них, на них зібраний? Чому таке побоювання? Ну, о, Действительно, в обществе накопилось очень высокий уровень недоверия к парламенту, так. и зачастую оно имеет под собой основания, поскольку многие депутаты они идут в парламент просто для того, что они вынуждены прикрывать свои бизнес-схемы депутатским мандатом. И это проблема У Украины тут одним решением его не решить, и это очень сложный процесс. Можно когда, например, для развития бизнеса необходима политическая крыша. Проще говоря, необходима политическая поддержка для того, чтобы развивать бизнес. И Именно цена, это так. стимулирует крупный бизнес, средний бизнес идти во власть только для того, чтобы решать свои бизнес-вопросы. Во многих странах эта проблема решена за счет института лоббизма, как мы это имеем в Соединенных Штатах Америки. Когда бизнесу да. нет необходимости непосредственно присутствовать во власти, да. а есть лоббистские структуры, которые представляют их интересы в законодательной системы власти. В Украине пока еще, конечно же, очень э, смешано все, и есть целый комплекс проблем. Тем не менее, э, необходимо... Э, Делая правильные шаги по ограничению депутатской неприкосновенности, важно, как говорится, не выплеснуть с водой ребенка, не уничтожить институт парламентаризма, потому что он, в принципе, нам нужен. Надо четко понимать, какие задачи перед нами стоят. Если это стоят задачи усиления институтов парламентаризма, усиления в этом направлении, то тогда необходимо, конечно же, определенно, я думаю, на данном этапе сохранение чек частичная депутатская неприкосновенности в, том смысле. в узком смысле. Да, в узком, числе, в узком да, смысле, да. поскольку это позволит тогда как-то парламенту действовать зачастую более независимо. Хотя, конечно же, мы знаем, что зачастую оказывают влияние на депутатов, даже в условиях иммунитета находят рычаги влияния, так же как и депутаты злоупотребляют этой своей... Но тим не менее, необхідні, звісно ж, реформа в цьому напрямку. і один із вопросов реформи це імунітет. Що стосується судової недоторканності, як тут виглядають справи, її знову, знову, намагаються, знову намагаються відмінити. Але що вона взагалі на сьогодні означає? Ні, ну точно так же, как и э, депутатская неприкосновенность, судебная неприкосновенность связана с защитой судебной власти от действий исполнительной власти. Это судебная власть, это одна формальна... Довище, судья не підсуден, це знают всі. Що, крім того? Да, ну на сегодняшний день также есть ограничения, связанные с, с проведением следственных органов действий в отношении судей. Опять-таки, подчеркну, в отличие от депутатской неприкосновенности, сейчас все-таки говорят о сохранении частичной судебной неприкосновенности, но мне кажется, мне кажется, что вот эти вот одиночные такие меры, которые сейчас принимаются, они будут менее эффективны, чем если бы мы вопрос о неприкосновенности президента, депутатов и судей решали в рамках целостной конституционной реформы тогда бы мы сумели более гармонично урегулировать их взаимоотношения. Поскольку уже сейчас в парламенте звучат, как и раньше в 2007-2009 годах, звучат заявления о том, что, а почему мы не ограничиваем президентскую неприкосновенность. А чего мы не ну, это, Я думаю, на этом вопросе будут играть депутаты, конечно же. Потому да. что если мы ограничиваем существенно или полностью лишаем парламент иммунитета, то тогда может возникнуть вопрос о... А Почему бы не упростить процедуру импичмента? Почему бы не ограничить неприкосновенность президента таким образом уравновесив ветви власти? Это все вопросы точно так же, как и касательно судебной неприкосновенности. Они должны решаться комплексно в рамках целостной конституционной реформы. Мы еще примерно год назад мы слышали, ну меньше года назад, тем полгода мы слышали заявление о подготовке такой конституционной реформы. Сейчас, насколько мы видим по действиям президента, похоже, место реформа предлагает отдельные э, изменения я думаю это будет менее эффективно и возможно они даже будут э, и будет сложнее принять они будут пробуксовывать потому что э, велика вероятность того что на самом деле депутаты, вот эту даже инициативу президента по ограничению неприкосновенности судей и по ли, лишению иммунитета депута, э, парламента они будут как минимум спускать на тормозах выдвигать встречные инициативы э, тянуть как так и фактически ее завалят. Повторив историю ну, с... Так, иначе есть еще, еще одна позиция, так называемое телефонное право. Да, Оно и... существует, и за законом его отменить не можно. Это, это практика. Даже если будет уся на этот орган. Да, у нас есть же еще одна как бы система, это э, как бы вза взаимная связь, взаимная ответственность и э, взаимопокрив... э, когда покрывают интересы друг друга так. разные представители органов власти. И а. вот только в, в идиозных случаях, вот, например, вот это самое яркое так, дело Лазинского, да, когда так. уже человек вырывается из этой системы угу. и э, его тогда лишают, выбрасывают из общей группы. Тут ще, ще, велику роль грають засоби масової інформації. Той скандал, який розгонувся розверну, навколо Лозинського, він відіграв свою роль. Без всякого сомнения. И вот тут вот очень важно. Действительно, свободная пресса, соотношение иммунитетов, индемнитетов и так далее у разных органов власти. Mm -hmm. Это все очень сложный процесс. Сейчас Украина, очевидно, ее система конституционная очень, непро... очень слож... неудачна, возможно, для решения тех задач, которые сейчас стоят перед украинским обществом. И в этом отношении конституционная реформа, по-моему, назрела. Назріла в в рамках цілосної повторі реформи ні одні змінення в Конституції, які можливо многі з яких просто будуть завалені, як велика цієї. Этих... Зуміло, наш час набігає кінця. 15-й рік прийшов. Експерти кажуть, що він буде дуже важким. На вашу думку, які прогнози на сьогодні дають привід для оптимізму, що стосується 15-го року. Это очень сложный вопрос относительно повода для оптимизма. Скорее есть поводы для пессимизма, потому что очевидно, что у нас в Укра... если мы об Украине, так. если мы говорим об Украине, то это, очевидно, неурегулированный конфликт. Конфликт, который сопровождается гибелью людей. И это первоочередная задача остановить гибель людей. Это еще от этого вид изменения? По крайней мере, опыт других стран показывает, что подобные конфликты, которые есть сегодня в Украине, они длятся многие годы. Они могут быть... Я не допускаю, что если удастся, по крайней мере, остановить вооруженное противостояние, тем не менее сам конфликт понадобится несколько лет для того, того, чтобы привести жизнь в норму в этих регионах, да. как минимум, если не вся страна. Но Есть, по крайней мере, то, что не закрывается переговорный процесс, это, пожалуй, единственный повод для оптимизма. То, что... из тилки взрослые. Да, гибнут люди и... А... не тилки а, на сходе. Тарактивные в Украине. Да, и это то, все... все очень тревожные да, тенденции. Да. В условиях, когда государство, пожалуй, не всегда контролирует э, применение силы в стране если мы помним в одно из определений государства это монополия на применение силы и мы видим что ситуация уже довольно длительно в украине вышла из-под контроля государства применение силы э, используют зачастую политики для своих целей да. э, какие-то общественные объединения группировки и так далее. Это... далеекиии армий. да есть какая-то опасность хаотизации но тем не менее мы видим э, мы видим э, что как бы власть понимает эту опасность и делаются определенные шаги в на, направлении э, нормализации ситуации, как-то структурирования всех этих силовых ресурсов. Тем не менее мы, это будет очень сложный год для украины 15й год который начался тут и один из, на этом фоне колоссальная проблема это экономические вызовы, которые перед нами стоят. Мы видим что сейчас украина оказалась в полной зависимости от внешних инвесторов от доноров фактически и именно они экономические ведомства из России полностью не фактически да и а а те, те условия, которые ставят такие международные институты, как Международный валютный фонд финансовый, для того, чтобы финансировать Украину, эти условия, как правило, сопряжены мы это наблюдаем с демонтажом остатков социального государства, которое было в Украине это очень такая негативная социальная последствия они будут иметь и они уже сейчас имеют Ми бачимо проблеми з відничанням населення ростом від розриву між багатими і бідними странами і странами і внутрішньої 30 секунд залишилося дуже коротко. На вашу думку, чи можливий цього року або навесні, або влітку, або восені масштабний соціальний взрив. Я думаю, буде наростання соціального недовольства, но масштабного соціального зрива я не вижу, а оскільки, по крайней мере, є це буде скоріше різні, в різні форми протесту, не зв'язані між собою зачастую, тому що немає єдиного сейчас політичного суб'єкта, который б об'єднав эти протестні настрої і направил канализировал їх проти власті. Буду сподіватися, що вибухів не буде. Дякую за те, що прийшли до нас. Глядачам нагадаю, що сьогодні в нашій студії був експерт Київського центру політичних досліджень і конфліктних Денис Кирюхін. це була програма Наголос. Сподіваюсь, ці 20 хвилин ви провели з нами недарма. Не все добре. хай вам щастить.